Всем привет, это канал полезности. Сегодня у нас рецепт под температурой и простуды. Ингредиенты очень простые и есть в принципе в доступности в любом магазине. Это банка с энергетиком и один банан. Я просто что хочу сказать. Средство подойдет, конечно, не всем, учитывая, да, что мы с энергетиком, но как в моем случае у меня небольшая простуда и все бы ничего, но вот есть маленькая температурка, которая никак не спадает, да, и вот такое противное состояние вроде бы и не сильное, и не, скажем так, не уходит никак. Поэтому вот такое средство, может быть, народное, решила использовать на себе. Для начала я возьму один банан и делаю с помощью блендера пюре. У меня банан небольшой, в принципе можно было использовать и средний. Если бы он был темнее, уже темный такой перезрелый, тоже бы сгодился. Мне нужно довести его до состояния кашицы. Вот. С помощью блендера сейчас это сделаю. Довольно легко. Теперь получившуюся кашицу из банана я перекладываю в кружку и заливаю энергетиком. В принципе, что хочу сказать, в некоторых рецептах я видела момент, что его перед этим еще проваливают, подогревают, но я этого не делаю. У меня просто он не холодный, он не стоит в холодильнике. И второй момент, на который хочу обратить внимание, у меня это флеш мятый лайм. Но, в принципе, в рецептах встречаются другие напитки. Мне просто этот больше нравится. Так, давайте начнем. Получившееся банановое пюре я переложила в кружку. В принципе, учитывая, что у меня энергетик холодный, я его предварительно не грела, можно было использовать и бокал, но я использую чашку. Если вы перед этим прогреваете напиток, то, естественно, только кружка, задерживающую высокую температуру. И вот такой момент. Еще раз говорю, так как это энергетик, вот. Не всем можно применять, некоторые заливают очень крепким горячим чаем. Тоже, в принципе, это можно. И вот такой еще совет от меня. Я не прогреваю, потому что, хоть это и газированный напиток, да, но в ходе прогрева очень многие элементы, которые находятся в составе напитка, в принципе, они помогают вам бороться с этим чувством температуры, с насморком, и просто-напросто разрушается. Да, что остается только сахар. Поэтому я еще, я не прогреваю, я только держу какое-то время не в холодильнике, потом уже заливаю банановую кашицу. Заливаю потихоньку, потому что напиток сильно газированный, образуется пена, периодически надо перемешивать.